Военнослужащие ведут переговоры с лицами, которые пытаются остановить движение колонн и разъясняют им смысл указа президента. Еще, подчеркнул Сергеев, российские войска везут в Чечню тысячи тонн продуктов, горючего и медикаментов. Это официальное сообщение, а вот по данным информационных агентств картина иная. Войска встречают сопротивление местных жителей, сообщает «Франс Пресс». Еще не успев войти на территорию Чечни, 5 российских танков были подожжены. И Тартас передает, эшелон с бронетехникой и служащими МВД России, направлявшийся в сторону Грозного, блокирован в районе станции Орджоникидзевская. Впереди и позади состава пути были разобраны. Уже есть сообщения о жертвах. По данным Интерфакса, 2 ингуша убиты, 10 ранены при попытке остановить колонну российских войск. Оппозиционный Временный совет Чечни сообщает, что при прохождении российских войск через Надтеречный район ранено 11 местных жителей, 6 тяжело. В Ингушетию продолжают прибывать беженцы из Чеченской Республики. Правительство Российской Федерации распространило обращение гражданам Республики Ингушетия, в котором говорится: ситуация в Чечне, неотъемлемой части нашего Отечества, достигла крайне опасной черты. В результате применения оружия незаконными формированиями пролилась кровь ни в чем не повинных людей. Правительство Российской Федерации, руководствуясь соображением ответственности за жителей Чечни, приняло решение обеспечить республике конституционную законность и правопорядок, оказать экстренную помощь в обеспечении населения всем необходимым, восстановить экономику. И далее, обращаясь к жителям Ингушетии. К вам обращается руководство Российской Федерации. Не препятствуйте вводу войск на территории Чеченской Республики, а не выполняйте свой конституционный долг. Не допускайте противоправных действий в отношении военнослужащих на маршрутах выдвижения колонн. Говорится в обращении к гражданам Республики Ингушетии, подписанном заместителем председателя правительства Российской Федерации Николаем Егоров. Российская армия, взявшая направление на Чеченскую Республику, развертывает боевые действия на территории Ингушской Республики. Сегодня после 17 часов обстрелян населенный пункт Гази-Юрт вблизи города Назрани, в результате которого есть разрушения и жертвы среди мирных жителей.